Новые тарифы за коммуналку стремительными темпами начали бить по карману каждого украинца. Вода, свет, на очереди газ и отопление. Украинцам обещают в два раза повысить минимальную зарплату, но молчат о том, что этой повышенной зарплаты едва ли хватит, чтобы оплатить коммунальное благо в обычной двухкомнатной хрущевке. А те, кто платить откажется, и вовсе рискуют стать бомжами. За долги за коммуналку уже обещают забирать квартиры. Единственное ноу-хау, которое призвано облегчить тарифный груз, ⁇ рассрочка коммунальных платежей. Да, вам не послышалось, теперь украинцы смогут мыться и греться в кредит. Вот только под какой процент будет выдаваться такой кредит, пока что непонятно. Со страна, ну извините, чешет, чешет, голову. Вот это рассрочка, понимаете? То есть за что мы боролись? Нас все время последние два года рассказывали, мы вам повысим тарифы, ведем пени, штрафы. Самое главное, что и будем забирать квартиры, если вы не будете платить. Тут вдруг объявили, что будет рассрочка. То, -то люди будут сплачивать меньше. То хтось повинен компенсувати комунальникам їх затрати. Це ж очевидно, це азбука. Значить, бюджет бюджет треба закласти кошту, кошти на покриття цієї розрочки. Чи здатен бюджет державний витримати це навантаження? Очевидно, ні. Во сколько же обойдется эта зима простым украинцам? И как в это же время некоторые депутаты и чиновники умудряются вовсе не платить за коммуналку? Смотрим. Это мальчик Юра. Он каждое утро, встав с постели, одевается потеплее. Две пары носков, штаны, Кофти. Он житель одного з київських домов, який в останню очередь підключили катепленню. А тепло сьогодні, десь у дві години, почали давати тепло. Так що в нас сьогодні праздник. Ну, це далеко не єдина комунальна проблема цього дому. Зімкнули гарячу воду ще у травні. І це з травня, оце травня ми купуємось у тазі. Больше года назад, когда в Украине прошла первая волна поднятия тарифов, нам обещали изменения сервиса и качества услуг. И украинцы поверили, похоже зря. Оплачивая горячую воду почти по 80 гривен за кубометр, украинцы ее не видят. Моюсь я раз в неделю. В холодном очень сложно. Это совсем не уникальный случай, а типичная проблема домов в Украине. Коммунальные услуги, которые нельзя назвать качественными, но за которые вы обязаны платить, становятся капканом, от которого вы не можете отказаться. Перебои с водой в этом доме начались еще год назад. До мая. Еще как это давалось так там. Два дня дадут, три не дадут. Два дня есть, три дня нету. Еще пока было. Но когда уже нам отключили июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, и сейчас уже ноябрь, у нас воды. Обещанные ремонтные работы затянулись на месяца. У нас все ремонтируют, все. А что ремонтирует, понятия не имею. Имея квартиру в Киеве, эти люди живут в условиях далекой деревни. Нагрела воду от кастрюльку, там, как говорится, взяла, нагрела, закипятила ее. Захожу в ванну, развожу ее и моюсь. А это украинский парламент. Здесь всегда тепло, светло и уютно. И не надо кутаться в теплые одежды. Сотни батарей здесь заработали задолго до начала сессии. Надо же было прогреть рабочее место депутатов. Сидя в тепле, депутаты подняли себе зарплату до 36 тысяч гривен в месяц. И на камеру они очень переживают за украинцев. Это абсолютно не, пойдем, не, си, не... Это дико, это просто издевательство, это уничтожение, геноцид. Наверное, у них не мозги, а солома. И хотя теперь зарплаты в 36 тысяч гривен, переживать за коммуналку они вряд ли будут... Вы уже платили по новым коммунальным тарифам. Но своей беспокойностью все равно делятся на камеру. Это для всех важно, это, конечно, и для меня. Суммы такие, что ну, я даже задавал премьер-министру вопрос, я говорю, как ну, можно вообще с такими тарифами жить в стране? При этом сами платят за коммуналку по 4 минимальных зарплаты рядового жителя страны. За коммуналку уже заплатили мы приблизно 4,5 тысячи. А у вас приватный будинок? У нас приватный будинок 300 квадратных метров. И если одни депутаты уже успели заплатить за коммуналку по новым тарифам за частный дом, а другие заплатили за квартиру... Сейчас после подвышения тарифов я буду платить за двухкомнатную квартиру где-то 2000 гривен. Там где-то близко 2000 гривен. То некоторые депутаты вообще не в курсе, что сколько стоит. Сколько заплатили? Я не знаю точной суммы. Это це жінка я этим не занимаюсь. А дружина, треба запитати, мабуть, що А вот приезжим депутатам вообще повезло. За жилье в столице они не платят. Ренду мне компенсовывает держава на уровне 14 тысяч гривен. При том, всем, что он частенько сплачивается на На месяц. На месяц. Да. И даже если квартира обойдется дешевле, Разницу возвращать не нужно. Остаток остается в кармане депутата. Они просто приходят на твою особистую карточку. И ты можешь, скажу, арендовать житло там за тысячу гривен, за 2, а решту ты лишаешь себе на рахунку. А те, кто живет в отеле, о коммуналке вообще могут не думать. Не, за коммунальную они не платят. Алексей Гончаренко снимает в Киеве квартиру. Сам он из Одессы. Зарос. Да. Он показывает нам свою платежку за прошлый отопительный сезон. Но с такими тарифами понимает, теперь придется попрощаться. А это це централизованное опаление до сплаты 816,55. А это платежки со съемной квартиры Владимира Поросюка. А таких тарифов придется забыть и ему. За электроэнергию 1080 гривен и газ но если у депутатов сумасшедшие суммы на коммуналку вызывают только смех, то украинцам совсем не до смеха. Нас дитя скоро. Мы не можем платить. Мы скоро голодные будем. Вот это А новость о том, что за долги ЖКХ будут забирать квартиры, и вовсе повергла всех в ужас. Если должник не исполняет решение суда о взыскании с него задолженности, то поставщик услуг имеет право через органы государственной исполнительной службы арестовать недвижимое имущество, движимое имущество должника. Но уже скоро вашу квартиру за неуплату коммуналки смогут забрать любые частные коллекторские компании и вполне законно. Юристы и эксперты звонят во все колокола. Они как хижаки будут там рыскать и забирать эти квартиры. Я переконаний, что это так просто не удастся, и что как только это будет какой-то там випадок, то может може бути такий зворотний ефект мати, що він просто потрясеть Юристы говорят, чтобы не доводить дело до суда, лучше обратиться к коммунальщикам и реструктуризировать долги. Не пропускать, если уведомляют судебное заседание, участвовать в судебных заседаниях, пытаться отстаивать свою позицию на дальних рубежах, в судах, пытаться в первую очередь рестру реструктуризировать долг. Если уже проигран суд, попытаться заключить мировое соглашение.